Смотрите, как мы любим русские, как говорится, кочегарить по полной. Здесь был приварен вот в этих местах уголок. Честно, ребята, может меня производители будут смотреть. С двойки он, честно, прям. Тройка это потолок. Этот уголок сделанный самопальный. Производителю огромный привет. И я думаю, он же должен рассчитывать запас прочности производитель. Вот. Ну, он ни хрена не рассчитан здесь. Вот. Позвонил в компанию новосибирскую компанию, попросил чертеж этого ложного листа. Вот здесь он установлен, сейчас его попозже покажу. Ну, он как бы отбойник пламени идет, вот, отсекает. Ну, херня это все. Вот, он сделан с двух кусков металла. Вот, пойдемте покажу его. С двух кусков металла. Не очень такого качественного. То есть один основной, ну, сколько здесь? Ну, вот, наверное, пятерка, шестерка, да, ну, чтобы не видно. Я могу сам, в принципе, взять, померить. Вот он, да? Нормальный, да, такой? А вот это вот херня какая-то, вам было понятно? Херня какая-то, которой все повело, смотрите, как хорошо. Вот, так что вам, в принципе, без претензий, ну, новосибирская компания Сибирь 15, производителем камина этого. Ну, могли бы, ребята, знаете, чертеж дать тебе. Нагнул бы здесь, сделал хоть что-то. Вот этот уголок, этот замечательный. Посмотрите, да, качество его. Вот, поярче сейчас сделаю. Вот видите, да, толщину. Это не уголок, вы видите, полки разные. Значит, это кусок металла, который согнули просто, и все. Ну, мне так кажется, по крайней мере. То есть вот сейчас вот я буду изобретать эту беду всю по новой. То есть вот этот металл, да, ничего, без проблем, его не повело, все нормально. Вот это что-то какие-то отбойники, уголки сделали. Тут прихвачено, вот видите, в двух местах, вот, то есть раз-два прихвачено. И вот его здесь начал выворачивать, этот угол у меня вообще вниз опустился. Пришлось его спиливать. Вот дырка здесь появилась. Такая, скажем, вот, дырень прям. Вот, видите, да? Ну, то есть всего покоребило. Довольно так серьезно. Ну, сейчас будем делать, как говорится, на века. Нормально. Ребята, ж металл жалеют у нас. Ну все, в принципе, что. Потом покажу видео, что получилось. Вот, наверное, будем делать все вот с такой пятерочки, чтобы ничего не шили. Пускай будет дольше прогреваться, шестерочки, пятерочки. Посмотрю, что будет. Дольше будет прогреваться, но будет, как говорится, качественнее это все дело. Вот. Ну все, пока. Кстати, ни одного комментария вообще по этим каминам нету. Не знаю, может стоит он тоже 40 тысяч. То есть там только всякие там вот камин хороший, вот камин продаем, вот продаем. Камин хороший, но чуть-чуть, ребята, надо было его потолще сделать. Чуть-чуть буквально. И было бы все very well.